Всем здорово. Вот вчера мы помыли масляную систему. Сегодня утром ждем чуда в виде прекращения стука гидрокомпенсаторов. На холодно. Ну, меньше, чем вчера. Не вчера, не меньше. Нет, твою мать. О, и вот эта песня каждое утро. Такую ее заливал, промывал. Где-то там еще лавр валяется маленький. Такое масло залито. Такая яма. По-японски, блядь. Сука. Что? Ребят, оператор с ней никакой, звук слышно. Голос сел. Я на карантине.